На осмотре автомобиль Lada Vesta. Попереду два подшипника, левый и правый, колесо болтается. А так в целом все нормально по ходовке. Видно, она какая-то улучшенная. Вот здесь опору поставил впереди хозяин машины. Сзади что-то наподобие пневмо на пружину воткнул. Не знаю, как это улучшает ходовые части, непонятно. А так в целом все нормально. Шумка вот здесь вот хорошая стоит, чтобы было тише ездить. А так в целом все нормально. Все пыльники, все на месте.